В 7-й палате после наркоза в себя приходит один из самых юных пациентов хирургического отделения. Малыша только что привезли из операционного блока. Он проглотил монетку. Заигрался, говорит папа. И полностью признает свою вину. Именно из-за недосмотра родителей дети и попадают на операционный стол то с батарейками внутри, то с магнитиками от китайских игрушек. Когда этот магнитик проглатывается, особенно если их несколько штук, то в желудочно-кишечном тракте стенки кишки, в которой находятся магнитики, особенно в разных отделах, друг к другу прилипают, и потом образуется сквозной пролежень. Если этот пролежень создал внутренний свищ кишки с кишкой, в принципе, ничего особенного не происходит, но потом может развиться спаечная кишечная непроходимость. А если этот свищ открылся в брюшную полость, будет выливаться содержимое кишечника в свободную брюшную полость, будет гнойный перитонит. Это уже угрожающее жизни состояние. Кстати, юный пациент с монеткой внутри оказался в детской больнице уже во 2-й раз. Вот такой любознательный, говорят врачи. Дважды к медикам не попадают лишь дети с ожогами. И это урок на всю жизнь и для родителей, и для малышей. Кипящий суп, горячий чай порой приводят к весьма печальным последствиям. После получения серьезных ожогов пациенты восстанавливаются очень долго. Одна из самых тяжелых патологий вообще. Они требуют инфузионной терапии, переливания, пересадки кожи, если ожог 3-й степени. А у детей маленьких он зачастую имеет и 3-ю степень, которая требует кожных пересадок и так далее. Она дорогостоящая, длительная, тяжела для родителей, тяжела для ребенка, тяжела для врачей. Не обходится и без криминала. После насилия и жестокого обращения только в прошлом году в больницу поступили 178 детей. 72 пациентам потребовалась госпитализация. Кто-то пострадал от родителей, кто-то от рук родственников, кто-то просто подрался со сверстниками. При обращении ребенка даже с подозрением на какие-то насильственные действия или жестокое обращение мы в первую очередь уведомляем УМВД. С записью, кто принял нашу телефонограмму. Это уже на уровне приемного покоя, на уровне поступления ребенка. Мы даем информацию обязательно в органы опеки, в поликлинику по месту жительства, ну и зачастую в прокуратуру. Холодный май пока сдерживает рост уличных травм. Но как только лето войдет в свои права, в детский травмпункт снова потянутся пациенты с ушибами и переломами. У одних не получится очередной трюк на турнике, у других вовремя не сработают тормоза на велосипеде. И все же главная опасность – это водоемы. В 2017-м вода унесла жизни 3 детей. Виктория Палкина, Иван Богомолов, телеканал Юрган, Сыктывкар.